Всем привет! Очередной пациент Suzuki DRZ400. Завел его, прогреваю, чтобы масло слить. Вот такой звук у него из мотора. Будем мотор снимать, разбирать, смотреть. И еще на видео видно, где сизый дымок масло загорит. Так, мотор снят, вот показываю, откуда стук был. Вот шатун, такая болтанка, ну и вот самое главное. И сверху вот он. Цилиндр, что с таким люфтом ездили в шатуне, вот к чему это приводит. Тут до алюминия не косили вытерт. Ну, поршень тоже. Ну, такие дела.